Достанешь ты един с истинным Богом, сокровищница света. Твой друг поплатился за свою верность. Я думаю, он защищал камень. Это люди Идвин. Они убили брата Пола и забрали мой камень. Ты все время сомневалась, вечно мне перечила. Ты задержала нас, и я упустил свой шанс. Терпение, брат. Мы найдем камень, где бы он ни был. К добру или к худу, ты получишь свой ответ. Я уже знаю ответ, Эйвор. Он был в моих видениях. Я уверен. Тише, вы оба. Слышите? Воины. Это Идвин. Как посмели вы, Даны, поганить мои земли? Нет, Эйвор, сперва поговорим. Леди Идвин, из этой башни взяли камень. На нем были руны и некое дерево. Ты знаешь о нем? Да. Одна из этих еретических побрякушек. Вы что, пришли за ней? Мы предлагаем обмен. Камень на мирный договор. Что ты говоришь? Мы дали Гедрику слово. Верни камень! И мы уйдем из этих земель и не вернемся. Ладно, но вы принесете мне голову Гедрика. Камень почти у нас в руках. Мы должны сдержать слово. Брат. Ну, вы согласны? Мы согласны. И я. Я против! Эйвор! Нет! Убейте всех! Всех до одного! Эйвор, ты не в себе? Идвин бежит. У нас был шанс! Ты за все ответишь, Эйвор. Я этого не спущу. Получай! Гори в аду! Назад! Поди прочь! Сдохни! Не теряем бдительность! Сквозь проткну! Не выстоит! Назад! А ну прочь! Гляди-ка! Вон еще! Ну-ка, отойди! Пусть тебя черви жрут! Ну, с Богом! За мной! Сюда! Дай-ка я! Сюда! Я слаб рукопашный! Сдохни! Чтоб тебя! Ад ждет тебя! Эйвор, о чем ты думала? У нас была возможность вернуть камень, не проливая кровь. Я не предам Гедрика. Это не тебе решать! Мое слово принадлежит мне, и оно крепче железа. Клятва Ярлу важнее. Сигурд не только твой брат, но и твой Ярл.
Ладно, Басим. Мы еще поговорим об этом. Мы можем сдержать клятвы и вернуть камень вместе. Идвин укрылась в замке. Нужен камень? Он ждет тебя там. Жалкой армии Гедрика этот замок не взять. Можно было бы вернуть камень, а потом начать осаду. Таков был наш замысел, Эйвор. Я не собирался предавать Гедрика. Таков был замысел? Но ты заставил меня гадать, в чем цель твоих безумных поступков. Я не могу доверить тебе все. Тебя одолевают страсти. Я это знаю. И мой отец знал. И твой отец знал. Можешь сидеть и стенать, брат. Мне нужно сдержать слово, и я это сделаю. Ты себя переоцениваешь, Эйвор. Мудрость Одина тебе недоступна. Идем, Басим. Ваши с братом ссоры — то еще зрелище. Вы всегда так горячитесь в спорах? Всю жизнь мы были близки, как родные брат и сестра. Всегда знали мысли друг друга. До сего дня. Время насмехается над всеми. Ты славно сражалась, Фулки. Хочешь пойти в бой со мной? Чтобы отнять у Идвин власть над Широм? Еще. Гедрик поручил мне лишить ее припасов. Ты случайно не знаешь, где именно она их берет? В Итонберне, к востоку от Оксенфорда и к югу от Руинвли. Охотно продают ее людям все, что нужно. Жди там, я скоро буду. Сигурд, брат, ты во власти бури, которую устроил сам. Оборона Идвин уже не так крепка. Можно сделать ее еще слабее. Друг или враг? Тише, друзья. Говорят, вы знаете, где бриты прячут свои припасы. Значит, мы тебе друзья? Разумеется. Ты уж прости, но трудно доверять данам, которые столько лет нас грабили. Знаю. Вам не впервой видеть клинки, огонь и смерть. Вы потеряли близких. Верно, все мы. Эта боль мне знакома. Из-за нее я приплыла в Англию. Но Родри и его бриты мешают и мне, и вам. Понимаю, о чем ты. Я был слишком резок. Бриты везут свою добычу через Дхустонский карьер. Видишь башню на юге? Там были холмовые врата. Карьер немного дальше за ними. Спасибо. Постой-ка. Если тебе нужна помощь, Возможно. там в карьере много славных парней из Мерсии. Они служили Тену Мертону. Если бой будет неравным, выкрикни его имя. Тогда они помогут тебе. Слава Тену Мертону. Ясно. Травой. Ивар, Хёлгерт. Здравствуй, Эйвор. Я как раз говорил Этелингу, что Тор нынче с нами. Победа будет нашей. И что ты придумал? В этой деревушке хозяйничает Инер. Покажем этим ублюдкам, что бывает с теми, кто кланяется бритам. Спалим все дотла, а Инеру перережем его нежную глотку. Верно, мой мальчик? Я хочу биться умело, а не жестоко. Резать глотки можешь сам. И если мы победим, Кёлберт станет Элдерменом. Сперва Этелинг, потом Элдермен, а затем и король. О, ты быстро продвигаешься. Ивар, я надеюсь заключить мир. Давайте не будем здесь задерживаться. Глянь-ка, прямо настоящий Элдермен. Ах, кровь кипит. Оставим за собой кровавый дымящийся след. Но скрытность даст нам больше времени. Мне по душе гром и ярость. Ну, как хочешь. Нужно попасть туда тихо. Ни к чему привлекать внимание всех бритов в округе.
Мне что, просто стоять тут и пускать слюни, как деревенский дурачок? Хелберт, присмотри-ка за этим стариком. Послушай его байки. Я не люблю ждать, Эйвор. Избавься от этих псов тихо, а не то я тебе помогу, как в Ледочестере. Ладно, мы подождем здесь, почертим руны в пыли. Но поспеши. Погляди, Сюнин. Смейся, мы победили! Убийство мне не в радость, Ивар. Эйвор и я рождены для них, мой мальчик. Песнь мечей, кровавый туман, хруст костей и оскал смерти. Тебе довольно крови, Ивар? Пролитой нами хватило бы и Фенриру. Так продолжим? Хелберт, я хочу услышать твое мнение. Ты доволен нашей победой? Я... думаю, да. Надеюсь, Родри отправит нам послание. Что он сделает? Он увидит пламя и поймет, что Уэсбери больше нет. Этот Боров клянется, что его победит лишь дракон. Скоро мы проверим, так ли это. Ивар, нам нужен мир, а не месть. Если не согласен, возвращайся в Рептон немедля. Ты не знаешь Родри, а я знаю Эйвор. Он скользкая лживая змея из зловонной ямы. Хватит об убийствах! Мне нужен хоть миг покоя. Мед лучше. Нет, Ивар. Лишь покой. Прогулка по лесу или рыбалка. Может, порыбачим вместе? Рыбалка? Ищешь теплый омут, чтобы окунуть своего червяка? Я видел тут небольшой пруд. Идем? Теперь мы все можем немного отдохнуть и остыть. Идем сюда. Я не люблю рыбалку. Какой в ней вообще смысл? Ни одной рыбе не убить меня. Флю! Уэсон флерме! Славное место. Здесь есть угри. Дерлов обожает суп из свежего угря с крапивой. Я не рыбак. Ловите сами. У меня есть лишь оружие. Мы наловили угрей для пира. Епископ будет рад. Вон идет этот простофиля. О, странный способ праздновать победу. Впрочем, и Господь наш, ловец человеков, рыбачил. Здравствуй, епископ. Сегодня мы сварим вкусный суп. Спасибо, Келберт. Но я скорблю. Столько домов сожгли. Их будут отстраивать годами. Видел бы ты Келберта в бою. Он станет отличным элдерменом. Яростным и грозным. Лучше я буду справедливым. Но спасибо за похвалу. Я отправил послание бриттам. Молюсь, чтобы король Родри принял мир. Хоть его брата и убили. Все к лучшему. Это принесло нам победу. Бриты скулят о пощаде, как побитые псы. Мы сожгли деревню, да? Но это не обещает мира. Для его заключения нужно другое. Сдержанность. Лорды, решается наше будущее. И после Кватфорда ясно, что Ивар должен остаться в стороне. В стороне? Остаться не удел после всего, что я для вас сделал? Епископ прав, Ивар. У тебя сердце воина, а не примирителя. Чтоб тебе сдохнуть. Я знаю Родри и знаю, на что способен этот змей. Я тебя предупредил.
Я не стану ему кланяться. И пусть целует меня взад. Эйвор, его гордость задета. Если знаешь, как это исправить, я слушаю. Обычно он весьма упрям и крайне поспешен в гневе. Но ему ведомы и другие чувства. Я устрою охоту на кабана. Зажарим его на вертеле, поговорим о войне, и Ивар будет доволен. Епископ, подготовимся к прибытию Родри. Собери людей и разбей лагерь. Вопрос войны и мира решится, но не сейчас. Нужно ждать. Ненавижу ждать. Все в руках Господа. Поблагодарим же Его за возможность отдохнуть. Бриты уже здесь! Вот и отдохнули. Сюда, к Большому Дубу! Но где Кёлберт? Будущий Элдермен должен присутствовать на переговорах. Он ушел на охоту, на кабана. Это было довольно давно, нет? Ждать нельзя. Мир нужно заключить сейчас. Леди Ангхарат, здравствуй. Мы пришли обсудить мир. Мы рады это слышать. Но где твой славный король? По моей просьбе он ждет в замке, чтобы не подстрекать головореза Ивара. А наш головорез ждет в своей палатке. Нас обеих беспокоят наши воинственные союзники. Мы мыслим схоже. Лишняя осторожность не помешает. Я считаю это благо. Пора уже, наконец, прекратить войну. Довольно нашим народам страдать. Что ты предлагаешь? Все наши воины вернутся в освященные веками границы земель. Мы лишь просим дать нам пару дней, чтобы собраться и покинуть замок Каустау. А вы, в свою очередь, должны прекратить нападение. Щедрые условия. Договорились. Хорошо. Как быстро и плодотворно. Да хранит Господь тебя и твоего короля. Мое почтение. Вы славно сражались. Пусть мир между нами будет прочным. Я растерян, Эйвор. Один миг, и многолетнему кровопролитию положен конец. Ты прошел нелегкий путь, епископ. Нужно порадовать Кёлберта. Расскажешь ему все при встрече? Я его разыщу. Где же Кёлберт? Хель его забери. Кто-нибудь должен знать. Не знаешь, где Кёлберт? Я не слежу за тем, где шатается Этелинг. Поспрашивай других. Я ищу Кёлберта. Ты видел его? Да, он затачивал наконечники стрел. Ивар, все кончено. Мир, да? И от счастья все не знают, куда девать свое дерьмо. Или от облегчения. Не знаешь, где Кёлберт? Хочу сообщить добрые вести. Он нынче звал меня на охоту, но я не в настроении. Эйвор. Не знаешь, где Кёлберт? Мой брат видел его. Он пьян, как макрель, верно? Выпил за мир с бритами. Да не раз. Проснись. А? Знаешь, где Кёлберт? Берт? Никто из вас не видел Кёлберта? Только он, Дрэнк. Придется подождать, пока он проспится.
Часто он так напивается? О, боги, да. 2 раза в неделю. Пьет 3 дня, а потом 4. И 2 раза в воскресенье. И что ты делаешь, чтобы привести его в чувство? Как-то он был нужен мне на пару слов, и я бросил его в озеро. Только никому. Что ж, попробую. Должен быть способ разбудить его. Клянусь Одином, ну и холодище. Как спалось? Разве можно так с живыми людьми? Мне нужно найти Кёлберта, Мальчишку Сакса? будущего Элдермена. Он ушел на охоту за угощением для Ивара. Я знаю, что он на охоте, но где? Тут рядом есть пещера. От входа поднимись вдоль ручья в гору, на юг. Уже что-то. Спасибо. Волки, чтоб их. Следы лап и кровь, но не кабанья. По грязи что-то тащил волк. Кёлберт? Слезы Фрей. Кёлберт, ты жив? Я... Тише. Ты тяжело ранен. На рукояти дракон. Боги. Бритский знак. Дыши, мальчик. Времени мало. Вернемся домой, простишься со всеми. Я отнесу тебя домой. Потерпи чуть-чуть. Чш, не трать силы. Тише, Кёлберт. Мы возвращаемся к друзьям. Эйвор, что случилось? Нет! Нет! Глупый мальчишка, что ты наделал? Он был в пещере. Его окружили волки. Ивар. Тише, мальчик, тише. Ивар. Дай мне топор, немедленно! Ивар. Он мертв. Топор! Его бог примет его и без топора. Иди к своему богу, а я спою о тебе в Вальгале. Это сделал не волк. Расскажи мне все. Мы глупцы. В разгар войны нам доверили Этелинга, а мы не уберегли его. Я учил его защищаться! Плохо учил. В его груди был этот клинок. Бритский клинок. Родри! Почему? Ты убил его брата.
Он не мог оставить его неотомщенным. Я говорил, что он змея. Ему вовсе не нужен мир, только кровь за кровь. Епископ Диарлов, сюда! Стены крепости не спасут его. Я проткну ему легкие этим клинком. Значит, поспешим. Не дадим Родри насладиться победой. И никакой жалости. Леофрит избежал смерти, но Родри пусть не ждет пощады. Клянусь. Боже, что стряслось? Что с Кёлбертом? Убит. И избавив тебя от грехов, да спасет тебя Господь. Отправьте тело мальчика отцу. Его похоронят по-христиански. Леди Ангхарет сказала, что Родри в замке Каустоу. Она могла солгать или ошибиться. В любом случае, проверим. У крепости есть хорошее место для лагеря. Осмотримся там вдвоем. Хорошо. Вперед. Ладно. Только помни. Родри оставь мне. Клянусь рукой. Я возвращался с западного острова. У них там славные бойцы. Мне здорово досталось, и я был зол на весь свет. Жаждал только крови до серебра. Как-то у берегов Камри я и мои Дренгер увидали славное местечко для высадки. Сплошной туман. Только мы вытащили корабли на берег, как с холмов донеслись вопли. Проклятые бриты! Туман чуток рассеялся, и вот они стоят. Самый здоровый орет. «Я Родри, король этой страны! Плевал я на тебя!» — ору я в ответ. Я даю моим знак, и мы, подняв топоры, бросаемся на них, не дав и вздохнуть. Нас было больше, но бриты хитрые твари. Там вокруг болота. Сапоги в нем вязнут, быстро не побегаешь. Родри стал крошить нас по одному. Добрался до меня, приложил клинок к щеке и оставил этот шрам. «Убирайтесь, чтобы вашего духа тут не было», — говорит он. «Да скажи всем, это дар короля Родри. Дерьмо», — говорю я. Но он лишь посмеялся. Славный рассказ, Ивар. Сын Рагнара, убийца королей, покоритель Англии и Ирландии. О твоей жизни впору сложить сагу. Так и есть. Этот жирный червь прячется там, за стенами. Только дракон его победит. Как же, чтоб мне лопнуть. Будет ему дракон. Пошли весть своим людям. Можно разбить здесь лагерь и продумать нападение. Я готов. Во имя Локи, что ты с собой сделал? Дракон, которому суждено прикончить Родри. Что скажешь, сестра Волка? Ты готова к войне? Собирай людей, Ивар. Пора начинать. Славный день, чтобы умереть. Ворота хорошо защищены. Мои люди грузят на повозку котлы с маслом. От этих ворот только яма останется. Покажись! Я здесь, Ивар Бескостный. Мы заключили мир. Почему ты пришел сюда с войском? Как ты смеешь, сын свиньи?
Ты сам нарушил мир, без вины пролив кровь юного Келберта! Что за вздор ты несешь, Дан? Хочешь войны? Что ж, мы готовы к осаде. Взгляни на меня, король Падали, и узри дракона, что пожрет тебя! Ты старик, что корчит из себя змея. Ивар, хватит болтовни. Пригнать повозку и поджечь масло! Когда я покончу с Родри, я срежу жир с его ляшек и поджарю на нем хлеб. Повозку сюда! Подощем ее прямо у ворот! Они хотят остановить повозку! Я залью весь замок кровью Родри! Выпотрошу! Теперь гонись! Берегись! Вперед! Катим ее к воротам! Тук-тук! Погребальный костер для вас готов! Берись давай! Сволочь! Ближе! Ближе к проклятым воротам! Мару! Пивти! Wait! Omlaen, Freydrid! Иди, талихуй! Едов! Назад! Я подожгу! Пленсина, дьявол! Bam, Veude! Пробуем зайти сзади. Господь, дай мне сил! Берегись! Получилось! На приступ! Никого не щадить! Умри! Мохин! Пленсина, дьявол! По команде! Все кончено! Трасса камни! Умри! Моя жизнь за родину! Господь, дай мне сил! Умри! Йодеба! Ты на что? Делай, как я! Инкам! Димондиен! Это кик! Я! Умри! Недолго тебе осталось! Which kig? Досирифель! Умри! Стискиваемся!
сволочь! Собьем шавку с толку. Господь, дай мне сил! Славно вышло. Эйвор открыла ворота. Умри! Cavam de perfedão! Видом мохен! Им кам, Имондиен! Сволочь! Господь нам поможет! О, святой Геллерт! Даны! Берегись, стрелы! Умри! Берегись! Рохля! Хребет сломаю! Берегись, стрелы! Слишком легко! Господь, дай мне силу! Лучники! Рохля! Come, wild Kellen! Стрелы! Спасибо, Эйвор. Вместе мы справимся, друзья. Иисус, помоги мне! Вы, потрошу! Мароу! Тимоди! Стреляю! Вот это битва! Наконец-то! Берегись! Все вместе! Берись, стреляю! Умри! Чимфару! Берегись, стрелы! Потрошу! Долго тебе осталось! Береги! Слишком легко! Стреляю! Выйти на дьявол! Сволочь! Берегись! Рохля! Мару! Мару! Тихо! Иисус, помоги мне! Господь нам поможет! Берегись, стрелы! Умри! Берегись! Слишком легко! Станьте на дьявол! Давайте через мост! Будь проклят этот мост! Башня! Вперед туда! Родри! Твой дракон пришел к тебе!
Кавунаки! Помоги мне скорее! Ивар Бескостный. Хм. До дракона тебе далеко. Урод ударил меня в печень. Мне нужно на воздух. Я свалил этот прогнивший дуб. Он еще жив. Да, но я это скоро исправлю. Я же любитель зрелищ. Сейчас он просто жалкий кусок мяса. Убей его, и дело с концом. О, нет, я не согласен. Я так славно все придумал. И место выбрал, и способ. Едем. Ладно, пора с этим покончить. Взгромозди этот бурдюк с салом на лошадь и едем. И смотри, чтобы он не сдох. Эйвор, а где этот жирный Боров по имени Родри?